Калина универсал 12-й год, блин. Стекло задняя замена. Просто все сгнившее. Под резину. Короче. Пиздец полнейший. Сейчас будем это все устранять. Все эти моменты. А была вот такая вот просто пленочка вот здесь снизу. А оказывается, вот что там творится. Залили все кислотным грунтом. Без вариантов. Тут уже коррозия пошла конкретно. Вот так наносится клей. Заднее стекло Калина Универсал. По периметру. Резиночка одевается сначала, потом клей. Для тех, кто думает, что оно стоит просто на резинке, ни хрена оно не просто на резинке. Таким вот образом все сделали. Ну тут что-то Вовка маловато кажется, чуть-чуть, нет? Все отлично. Ну вот, все, вклеили стекло. Наконец-то.